ехали говорит о то вот вся квартира, одна из первых, где мы жили, у нас была на стенке такая распечаточка, и там была такая большая посадка, значит, в аквапарке типа, да? и люди сидели вокруг, которые были зрители, и там была такая подпись, что зрителей много, а делателей мало. И я это так до себя применил, я так по жизни я так я думаю, смысл дивиться на шоу ну, и ну, можно чему-то поучиться, как бы, да, но наблюдать за кем-то, за чем-то, гораздо лучше быть самому вот этим вот делателем, испытывать, я должен уже на самом-то деле, именно в Боге, именно в церкви. И я так вот всем рекомендую, что твои призвания, то ради чего Бог тебе вообще на землю послал, да, ради чего Бог тебе в церковь привил, чтобы вот это призвание, оно высвобождалось, чтобы оно давало результат, чтобы жизнь Божья, она и через тебя проистекала и давала пользу тем, кто с тобой таким образом взаимодействует. И сегодня буду говорить именно об этом. Есть, скажем так, океан жизни. И в океане есть богато разной живности. И вот их можно как бы так классифицировать по ступенькам. Знаете, от самого мелкого, кто знает, самый мелкий. Что там? Планктон, как? да, вот это вообще течение носится. До самого крупного. Самый крупный кто? от планктона до кита. И в церкви, именно в Боге, оно приблизительно есть так же. 1 Иоанна, 2 глава, с 12 по 14 стих. Там написано, что пишу вам дети, потому что прощены вам грехи, родители его. Пишу вам отцы, Потому что вы познали Сущего от начала. И пишу вам юноши, чтобы, потому что вы победили рукава. Пишу вам браки, потому что вы познали отца. Я написал вам отцы, потому что вы познали без начала. Ну, короче, есть вот эта вот градация да, от э, немовлят, скажем, от детей во Христе, через юношество, отрочество до уже непосредственно отцовства. И когда вот вы уже в церкви некоторое время вы наблюдаете, действительно все как бы одинаковые, в Барахе, во Христе все окей, но у кого-то как бы, есть что-то такое. Э, ну, короче, разное, по-разному чувствуется. И вот эту вот разность я сегодня хочу показать, для того, чтобы мы с вами, во-первых, для себя определили, где, ну, где ты находишься на данный момент, куда стремиться, как развиваться, и люди, которые вокруг тебя, чтобы ты понимал, кто что собой представляет. Возможно, вы кого-то побачите. Значит, в Откровении, в 17 главе, 14 по 15 стих, Ира вера наша любит Откровение всегда, там написано такое. Они будут вести брать с Агнцем, и Агнец победит в них. 17 глава Откровения, 14 по 15. Ибо Он есть Господь, Господствующий и Царь Царей, и те, которые с Ним, суть званы, избранные и верные. И говорит мне, воды, которые ты видел, где сидит блудница, суть ⁇ люди, народ, имена и языки. То есть мы плачем, да, что люди, вот ты сам нам что оно идея воды. Да? И вот эта вот жизнька наполняет эти воды. Мы в том числе, мы являемся частью этой жизни. И хочешь ты, не хочешь, так оно и есть. То есть ты, как личность, что-то уже собой представляешь. И вот базовая вещь самого... Основание, это младенцы во Христе, если говорить о церкви, то есть самое-самое начало, и там цель такая – выжить, просто якось выжить. Вот ребенок, да, у него там что-то болит, у него что-то беспокоит, он сам не может решить какие-то проблемы, он может только кричать, он может только это, показывать свое недовольство, показывать свое возмущение. И вот эти вот младенцы во Христе, они говорят, Церковь должна, пастырь должен, верующие должны, все-все должны. А что должны? Сделать мне хорошо, чтобы мне было тепло, сухо, сытно, интересно. Ну, короче, вы же что, вы не понимаете, как это хорошо? Если не понимаете, я сейчас расскажу. И пишут посты такие гневные, или там высказываются, скандалы поднимаются. То есть, я мне мое, вот это вот такая часть. И так и есть. Да, как бы ты сам, ну, мы в себе, уже, мы уже в этом где-то в себе попачим, что наше эго, оно может по себе давать нам. И пример такой, в вот, Израиле в пустыне, когда Моисей их вывел, они были именно как эти младенцы. Они говорят, воды нема, на те воду, есть нема, на те вам кушать. А Моисей здесь не такие, разобрались такие. И как бы, они только это делали, что возмущались в себе. Получается, что вот это вот планктон, вот это вот самая низшая форма жизни, скажем так, в чем его особенность, что у него нет как бы плавников, ну, все вот того, чем гребутся, понимаете? То есть, он просто так, течение идет, и за течение. Что-то какая-то она поднимается, что-то намечается, буду в этом. Ну, как бы, такое, знаете, идея за толпой. С собственного такого соображения, собственного понимания часто, ну, просто понимает дрейф такой. И Ефесянам 14.14 Павел вин говорит об этом. Дабы мы не были более владельцем, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения по лукавству человека, по хитрому искусству обольщения. Есть, вот, опасность владельца, да, что здесь по башке, такие, на ТикТоке интересненький или кто-то там старый знакомый подкатит и скажет а я це, ну там честно свадьба да а я це венчание, может быть там не в православном храме с, ну, с православными этими всеми наоборот это же будет не считаться надо свадьба чтобы была именно такая определенная если человек владеет во Христе им, ну да ну да или там вот похорон да? знаете у нас ярк хорунец Їде машина така по городу, ну в нашому регіоні, це так, в районному центрі, перекривається, всі машини стальні встановлюються, їде вже свій грузовик, на грузовикі які там мазелі, яка за, э, гроб, это, ну йдуть слідом, і от така процесія. По-другому це буде неправильно, якщо якось по-другому з цим тілом обращатися. І от, младенці вони іменно так будуть їсти. Если ты чувствуешь, что тебя увлекает течение, увлекает общественное мнение, вот это вся, то, что как люди живут вокруг, для тебя это важно, то это признак младенчества. Потому что следующий этап ⁇ это может, следующий уровень, когда ты начинаешь самостоятельно, то есть как бы самостоятельно молиться, самостоятельно изучать Библию, то есть ты уже как бы укрепляешься, набираешься силы и делаешься уже как бы мелкой рыбой. Это еще вот это вот младенчество, но оно уже такое, ты уже как на ногах стоишь, ты уже можешь сам покушать, ты уже можешь сам что-то там э, сделать, понимаете, за собой чуть-чуть хотя бы поухаживать. И э, пример это Петр, который вышел в слово. То есть все водки были в этом таком, таком дрейфующем таком состоянии, планктон, но что сказал Петр? Сказал в ответ, Господи, 14 глава Матфея, 28 по 31 стих. Петр сказал ему, ответ, Господь, если это Ты, повели мне прийти к Тебе по воде. Он же сказал, иди. И выйдя из лодки, Петр пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. Но, видя сильный ветер, испугался и начал утопать, закричал, Господи, спаси меня. Иисус тот сейчас простер руку, поддержал его и говорит ему, маловерный, зачем ты усомнился? Вот это вот маловерность, да, что как бы, да, какая самостоятельность, но еще как бы нет. То есть можно делать какие-то первые шаги по воде, как Петр, но без поддержки ничего дальше не получится. И вот этот вот этап, он интересен тем, что ты уже, как бы, не плывешь с потоком, ты уже такие самостоятельные, можешь сделать какие-то первые шаги, и в этом этапе тоже таки, важный момент, что ошибаешься. Таки, или сомневаешься, или колеблешься, но уже есть те же. То есть ты ищешь Бога именно самостоятельно. Это то, что Библия нас поощряет. Чтобы мы не какой-то такой коллективной верой спасались, не по а уже чтобы мы лично думали, да, то, что я в церкви, это хорошо. Но сегодня я в одной церкви, да, особенно у нас это все касается, что есть миграция, мы можем быть где угодно если, например, здесь все так супер турбо устроено, то ты и ты попадешь в церковь такой, вот как у наших, что не до конца все устроено, не до конца все подключено, не до конца все еще прокачано, то ты можешь огорчиться, потому что привык там определенным образом, что дети мы так занимаются, на столе все так, проповедуется так, прославление идеальное. А вот, бывает такое, что нет. И в эти моменты если человек стыкается с каким-то такой несовершенной церковью, ты можешь огорчиться, да, обидеться даже и просто уйти. Это очень опасно. Но здравость, такая уже ну, сила заключается в том, что ты можешь находиться там, где ты находишься, в вере и уже как бы, искать возможность, как Петр говорит, выйти с лодки, чтобы ну, какие-то шаги веры делать, оказывать какую-то поддержку, какую-то активность. Есть следующий этап, это юноши, да, когда уже с младенчества приходишь в более зрелую фазу, там ключевое это сила, вот. сила, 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 и вот если вы подыраетесь, построите ну, где угодно, да, что есть э, такие, мама слепи мне, э, мне снежку, да, то есть как бы, вообще не о чем, мы ну, как бы младенцем мы их называем, но есть именно вот это вот, Самий смак живые. Вони діляють, вони тягають то-то, то-то, як бот, эта вот активність. А є пенсіонери, які ходять і шаряться. то газетку почитає, що там родіточки мірі, ну, такое. що то би таке. Ось актив і їхня характеристика, що что мішок цемента взяв, туди закинув, не думаю, навіть. Це легко. Насамперед це тяжело. Поэтому ця сила. И пример библейский есть Давид. То есть, он был помазан его царство, но еще не стал царем. И получается, мы как бы в простерянности такой, и мы можем себя чувствовать в своей жизни. Что ты чувствуешь призвание, ты чувствуешь, ну что, ну, значит, Бог к чему-то в идее. Я говорю, ну не может быть, я там на стульчику всю жизнь прожил. Есть служение, есть призвание в сердце, что-то там, есть мечты определенные. И ты думаешь, а как оно выйдет, что же оно, как это этого всего получится. И вопрос в том, что оно не придет до тех пор, пока ты не будешь в силе. Понимаете? то есть для того, чтобы что-то произошло, ты должен быть ресурс. И этот ресурс, если говорить о верующих, он внутри нас. И вот его надо прорабатывать, если еще не имеет какой-то такой сильной активности. И вот эта вот как бы, средняя рыба, назовем так, она уже не питается чем-то таким поверхностным, цельными ну, я по как В такие периоды верующие проходят какую-то библейскую школу, пусть миссионерский колледж, ну, каким-то образом прокачивают, берут посты, берут какие-то там посвящения, пробуют. То есть как уже какие-то такие более серьезные вещи, точно не за течение, уже довольно зрелый самостоятельный человек, Ну, і ще всі якоїсь કોઈто ключової відповідальності. Це просто якби піднімається, піднімається чоловік в силі. Я прошу поговорити по Біблії, можна вместе помолитися, піти на якусь конференцію, то ж чоловік в такому в активності, тобто. І цей чоловік, він знає, що в ньому і є вже разна ринка. Він не буде говорити, що там хтось там говорить, а щось там не так. Так? Да? То він не буде підкричатися, як ети критикують: "Та, да, да як ви влазити в це?" Він скаже: Ну, ти думаєш так, я тебе прекрасно понимаю. То есть как бы вже ця сортировка в його голові вже есть. Він понимає, що є хто, скажем, духовно моложе, мене, є такі, як я, а есть более духовно зрелый. І чоловік просто чувствует свою позицію, он понимает, ну, что есть разные. Буває по-всякому. І вже якби, нічого такого удивительного, то есть человек уже прошел вот, вот закалку церковью, таким всяким разговором, вниманием. и Боже адекватно на это все дело реагирует. Вот Давид чем примечательный, да, что он знал свои помазания, он понимал, что его выбрали на царя, но он не делал революции, он не делал, не против Саула вообще. То есть, как вы, даже мы видим, что во время гонений и да, вот эта история, когда он мог быть Саула, он этого не делал. Он максимально охранял авторитет Саула, хранил свое сердце в смирении и так далее. Почему? что он знал, я так понимаю, или чувствовал, что придет Божье время. Вот это важно. Что то, что кем ты есть, ты кем будешь по-любому. И какие вот те мечты, и видения, все то, что тебя внутри, вот этот багаж такой, знаете, как бы мечт, он обязательно исполнится. Божьи мечты внутри нас, они обязательно исполняются. И за них Бог отвечает. И, и Но сначала это бы это делает способным видеть определенным образом ситуацию вокруг. И спустя некоторое время, когда ты набираешься силы, Бог берет и вводит в это служение, в это уже такое непосредственное, конкретное призвание. Вот этот вот переход от мелкой рыбы крупной, он заключается в следующем, что ты в первую очередь должен побеждать себе. То есть тут уже есть слово такое победа. Потому что ты сталкиваешься с давлением, ты сталкиваешься уже с внутренними какими-то амбициями. И знаете, есть такое, человек где-то там ему дали что-то ну там, я не знаю, там, Вова, выйди по проповеди, допустим, да, Вова таки выходит, проповедуют, я думаю, так я, короче, уже там без пяти минут, да, вообще все понимаю, все шарю. То есть, как бы, а ну это, давай я тут все по-своему. То есть, как бы, малейшие свои какие-то успехи, может, увеличивать, да, ну, да, гордяк раздувает, человек уже ходит, все, он уже раскуфырили, вы уже тут всю праву покорили вот. но смиренный человек понимает, что это тренировка, что будет дальше и так далее то есть он на всю жизнь наперед и соответственно в себе вели, хранится до смирения, когда вот победа происходит внутри и следующий уровень, уже таки более, скажем, агрессивный, если так можно сказать назовем акула, то есть цельный уже какая-то такая средняя рыбка это уже моща. и характеристика – это победитель, служитель и воин. То есть человек, который понимает, что он находится в такой среде, где его активность дуже востребована, понимает, что делать и как делать. Правильный, очень хороший пример – это Ниемия. Ниемия, это можно все прочитать. Вот говорю, вот это. Там, где было такое, что Неемия, это еврей, он почувствовал, что в Израиле, в Иерусалиме все очень плохо, и надо хотя бы отстроить стену. Вот видно, как это акула, он вцепился в это видение, что стену надо отстроить, потому что она давала безопасность городу. Если стена разрушена, любые, любая банда, немногочисленная даже, она может ворваться в город, наделать шухера, быть все такое понаделывается, какой гадости, и без наказания Чтобы хотя бы более-менее была какая-то безопасность, должна быть эта стена. И он не надо стену восстанавливать. именно это вцепился. И если вы подниметесь, то он им именно действует, это то хищная акула такая. Царь, там, вот, спрашивает, ресурс давай. им, тут, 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 -ту -ту -ту". денег надо, дерево надо, всего надо. Письмо, какие там специально надо. Он приходит туда, в Иерусалим, а там же кроме тех, кто одобрял действия були были враги. Были люди, которые хотели, чтобы максимально они были в состоянии рабства, такой ничемности и так далее. И приходит вся акула и разбирается с этими врагами. И они строили стену с одной стороны. Написано, в одной руке держали, как бы, татур, ну, кирпичи, да. А в другой руке держали, кто меч, кто копьё, кто щечки. Понимаете, то есть, вот эта такая природа, она распространилась на его окружении. И когда он достигает, это дело довольно таки агрессивно. Приходят враги, ну такие замаскированные, говорят, идем поговорим, там прошу, туда-сюда порешаем. Они говорят, я занят, я не буду с вами разговаривать. То есть он, как бы, понимаете, был некультурный в чем-то. Потому что человек сосредоточен на видении, на своем деле, на своем занятии, на своем задании. И вот нам с вами есть чем в этом поучиться, потому что именно на этих людях поднимаются, стены, поднимается все. Это такая самая-самая активная фаза христианского христианской жизни. Понимаете? И в своем характере мы можем видеть, что видение, оно такое чистое. Ты понимаешь, что это Божье. Для тебя деньги, люди, какие-то другие ресурсы, они не являются чем-то таким, для чего ты прилипаешь. Ты это просто используешь для того, чтобы сделать то, ради чего тебя Бог прислал. Вот это характеристика. И есть такая опасность у акул, как вы знаете, возгордиться и, и поймать вот эту звезду, такую славу. И в эти моменты начинают подниматься там сексуальные всякие скандалы с деньгами и прочее, прочее, прочее. То есть вместо того, чтобы исполнять видение, вместо того, чтобы достигать, человек начинает на себе циклиться и использовать эту свою позицию для того, чтобы ему было хорошо. По сути превращается в планктон. Поэтому надо служить не ради славы, своей, а ради славы Божьей, понимать Божью стратегию, к чему Бог призывает, делать и в эти моменты молиться за чистоту собственного сердца, разбираться с мотивом. дивиться вообще, что происходит, и переходить на следующий уровень. отцы. Там, где говорится об отцах, там уже, если бы там проблема такая может быть с характером, да, как бы там в борьбах происходит но у отцу уже сформировавшийся характер. Его служение, оно уже не так больше никакой активности даже заключается, а больше как сила характера, сила влияния. Потому что ты когда сталкиваешься с этим отцом, и, и понимаешь, что этот человек по Христе уже там 50 лет, только-то всего прошел, столько-то, то, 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 и он веру сохранил, и течение совершил. То есть человек, якобы при всем этом давлении, при всех штормах, и не просто выжили, еще не из плота, вы не из результата, идешь ты думаешь, как это все? И он говорит, да ты знаешь, я просто прощаю. Ну так, там. Или вот я думаю, что там любовь это главное. И он может там ну, принимать, прощать, не обострять. И ты учишься от этого, потому что может, ничего себе, если это ему помогло пройти весь путь, то ему не поможет. Понимаете? То есть ты как бы учишься характеру. И Иоанн апостол Иоанн, от, мы когда в Библию, в Новый Завет, много чего апостольского Иоанна мы не видим. Потому что в основном, мы читаем и видим, что Павел там церковь открыл, там, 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 язычники, да, как бы, он вот, язычник проповедовал. Про Иоанна мы видим только, что он откровенно написал. Ну, послание. Я думаю, в чем апостольство, что там такого? А это отец, который своей глубиной, своей глубиной характера, глубиной любви. Это ученики, которые были на Иисуса, и непосредственно был самым близким, самым, как бы, бачили вообще все, что происходило в жизни Иисуса. То он именно передавал в сердце Иисуса Христа. И 1 Иоанна 4,8 написано, Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Вот так и проповедовал Бог. Понимаешь, ты, когда ты это понимаешь, думаешь, вот, подожди, о чем тут, ну то есть, а где вот эти все законы, жертвы, там синагоги, разборки, вот это все, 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 где вот это все? Не Правда, Правильно? Но говорит, ну Бог. Иисуса раз говорит, прости, он не ведает, что тут порядок. Почему Иисус так відвічав, тому що в нього в характері, внутрі в його серці, була іменно така от літа. Хоча ми бачимо, що Ісус він дістав і як ума в якісь моменти. Війни його характера була іменно така зріла, яка отображена в Іоан. І от квіти, вони живуть такою зрелою житло. Не суміття, це вже там особо... То есть вони просто влітають. Понимаете? И когда соприкасаешься, написано, что совершенно любовь изгоняет страх в этом их не служении. Когда ты загоняешься, думаешь, а что, а я, а ты я что-то возьму, а я тебе что-то сделаю, а вот мы там придавил, при, ну, какая-то депрессия, еще что-то. Ну, короче, ты живешь какой-то жизнью, ну, расшатанной можешь чувствовать. Соприкасаешься с этим китом, трошки общения, и тебе все делается понятно. И ты такую силу, через общение получаешь, такую уверенность, такую крепость, выходишь после этого общения вообще, как ни чем не бывало. Почему? Совершенная любовь, земля и всякие страны. Ты уже знаешь, что Бог позаботится, Бог исцелит, Бог расположит, Бог порешает. Ты как бы просто, наверное, вот эта вот, ну, вера была такая, старая такая, а так много общения. Поэтому старайтесь иметь общение с этими людьми и искать вот эту вот глубину. Как написано э, в Салоне, есть такие хорошие, такие отличные местописания, 41.8. Написано «Бездна, бездна, призывай, голосом водопада твои, все воды твои и волны твои прошли надо мной». И, ну, это есть вот этот Божий призыв в водах. Есть определенные к водопады, к лифты определенные. То есть мы можем со, со, со состояния планктона, переходя через эти вот этапы развития, прийти в состояние кита. Це цель, цель, иметь зрелый характер. При этом не просто, знаете, переключившись с планктона на, на кита, но так, чтобы жизнь она была полна побед, полна достижений, чтобы видение исполнилось, чтобы вот это вот, полнота жизни, чтобы мы ощутили все. Поэтому я вас прошу и себе, я мотивирую, я говорю, что не надо впадать в конфликты всякие, знаете. ну то есть, есть столько богато всего, чем люди увлекаются. Вот конфессия такая-такая, там так, а у нас так. Ой там песни так поют, а там так. Вот сейчас модная вот тема, там по-русски говорят, там на море снимают. Говорят еще, там ты меня понимаешь, не понимаешь. И вот это все. Это же такая тема, что можно так туда залезть, понимаете, там что просто нужно. Поэтому я прошу этим не занимайтесь, занимайтесь собой, занимайтесь своей верой, занимайтесь тем, чтобы переходить от э, какой-то недоразвитости, от какой-то ущербности, в зрелость, в силу плодовитости. Аминь. Потому что, говорит, зрителей богат зрителей немеренно, просто все наблюдатели. Ой-ой-ой, люди верующие, а еще она верующая, а еще она там не забуксовала. М -м -м, ну, побачим, побачим, что будет. И сидят зрители, ждут. меня тоже ждут. Я приезжаю, люди высят, Бог не благословил. Пятое, десятое, вообще невероятные вещи. Я сейчас даже не все рассказываю, потому что им вообще тогда пришлось. Да, чуть-чуть. А -а -а да, Бог тебя любит точно так же. Точно так же, больше возможного, я не знаю. Просто прими Божий любовь, да, перестань дрифтовать, как этот планктон, что туда подуло, все, я лечу куда-то. Нет. Все не так. Проявлять надо самостоятельность, понимаете, искать силу, точки силы. Вот Библия, сила, молитва, сила, служение, сила. Этими вещами себя окружаешь, набираешься, превращаешься в такого хищника, знаешь, да, ты начинаешь движнячки, начинаешь достигать, вкушаешь вкус победы, увлекаешься этим всем. И в этот момент занимаешься своим характером. Мне Меня классно. Мне Меня в поражении, знаешь, прощаю. Отпускают это все, знаешь это такое, все вокруг виноваты, но я их прощаю. Ну, молодец, а что дальше будешь делать? Понимаешь? А я хорошо, когда ты в силе, ты можешь убить человека, ты можешь изничтожить просто, как Давид мог с собой убить просто. он это все не делал. И не, ну, понимаете, его сила такая, хоп, она в характер себе. Ради Бога. А что Бог хочет? Это, это, это. Все, я туда. Понимаете? Вот когда, ну, вот недавно в Америке была тема, наша. Да, властная женщина, говорит, я прощаю убийцу своего мужа. Я это было сильно. Вот это да, боль у есть сила. Поэтому я призываю, чтобы мы с вами были, как конечном итоге, умудренные жизнью киты. Понимаете, когда характер такой, что он говорит, а что, что там было, что ты думаешь по этому поводу, понимаете? И вот, делай так и так, говорится честненько. Почему? Да потому что уже, ох, и все такие, ну да, успех очевиден. Это... Человек постоянный молитвен, постоянный в Писании, постоянное на служении есть прогресс духовного роста, что еще можно желать? Mm. Поэтому хай Бог благословит, чтобы наше рождение на этой земле не было как бы, таким бесполезным, чтобы мы не дрейфи веком-то проволочились всю жизнь, но чтобы был очевидный успех. Аминь. Я хочу сказать, что вечно очень хорошая.